Эта добавка– мощнейший антиоксидант. Она обладает противовоспалительными свойствами, также муколитическими свойствами, разжижает слизь, помогая отходить ей из легких и улучшая дыхание. Особенно будет полезно тем, кто у нас курит, так как она снижает негативное воздействие этой вредной привычки. Также эта добавка у нас хорошо поддерживает работу сердечно-сосудистой системы, снижает утомляемость и повышает иммунитет. И эта добавка называется N-ацетил-L-цистеин. Всем известна она в таком препарате, как АЦЦ, который широко у нас продается в аптеках. Подробнее про НАК вы можете узнать у меня, переходя по ссылке в описании профиля, либо написав в личку.